Driving in the night with the hood down. It's when I feel alive, when no one's around. The darkness deep inside comes to light now. But it's all... Ну что ж, всем здрасте. Давно не виделись, давно не копали. А сегодня покопаем. Ну что, уже разложились, уже настроились, уже выбрали местечко такое более-менее не заросшее. И можем приступать. Надеюсь, будут интересные находочки. Единственное, что осталось немножко магии. И все. Будем копать в красивом лесу. И наслаждаться природой. Ну что, показываем первую находку. Она весьма неудивительная. Пробенция. Ай, блин. Куда ж без них? Ну, первая находка нужно показать. Ага, вы можете меня поздравить. Сегодня я пойду домой не с пустыми руками. Буквально сколько там. Вон мой рюкзачок, пару минуточек. И монетосик. Так, где он? Где-то видел. Где-то видел. Да, елки-палки. Еще не смотрел. Еще не смотрел. Да где ж ты есть? А, вот он. Так, смотрим. Советы. 15 копеек. 86 год. Ничего не значит, ничего не стоит. Но сохранчик песочный. Вы посмотрите. А? Лес есть лес. Ну что, начало положено. Будем продолжать и дальше. Идет в хабарницу. Так, а что? А у нас еще один монетосик. Пришлось вырыть такую яму, потому что рядом был сигнал пробки, рядом какой-то фольги, но такой сигналчик, что называется, прощупывался через раз с горем пополам, но прощупывался. Решил копнуть, и вот она. Как обычно, не смотрел, смотрим вместе. Что это такое? Какой-то, может... Что это? Ну, совет, понятно. Какой год не вижу, что такое? Щитовичок 10 копеечек. Щитовичок 10 копеечек. Приятненькая находочка. Не зря такую яму хоть вырыл. Так, а теперь вопрос к знатокам. Кто знает, что это такое? По всему лесу в хаотическом порядке нарытые вот такими вот полукружиками. Вот один, там второй, вон еще третий, там вот четвертый, пятый, шестой, блин. Что это, окопы, блин, так вроде не похоже. Вроде должны так уже завалиться они побольше землей. Мусора там нету, ничего там нету. Что это такое? Загадка природы. Ну, явно, что рукотворная, только зачем, кто знает, как-то напишите. Для себя просто очень интересно. Так, а у нас интересная находка. Смотрите, кто угадает, что это такое. Я думал, просто какая-то железяка цветная. Но не тут-то было, как говорит один многоуважаемый блогер в сфере металлообработки. Смотрите, номер. Ну, это в зеркальном отображении. Это штука для самых таких древних, старых, так сказать, ну не машинок для печатания, а таких трафаретов, что вот с таких вот символов набирался какой-то текст, мазался краской, потом прикладывалась бумага и получали текст, соответственно, в зеркальном изображении. Вот такая вот штукенция. Тут на ней, наверное, еще какие-то надписи, вроде на них больше никаких нету. Вот такая вот штука из матрицы для печатания. Штука, хочу сказать, древнейшая. Фиг знает какого года. Такая вот приятная находка. Первый раз вот в жизни такое вот нахожу. Весьма интересненько. Червячок. Потревожили его. Земля сухая, классно вообще. Супер искать. А сохранчик вообще просто вот протер. Это просто протер руками, оно все. С водичкой вообще классно будет. Так, я там свой портфель где-то кинул. Вот это кругами хожу, кручусь, где портфель, где-то, наверное, там. Еще не хватало портфель потерять со всем остальным. Вот так вот продолжаем.
Ну что, нужно показать немножко шмурдячка. Такие вот штукенцы попадаются. Какая-то обжимная муфта. Фиг его знает, что это такое. Литое. Видно, что литое. Видно, что чугуняка какая-то. Вряд ли сталь. Ну не без этого. И еще немножко шмурдячку вашему вниманию. Древний старинный крючок. Ну как древний старинный. По крайней мере я его так называю. Что с ним делать? А туда его, там где и был. Хожу здесь кругами. Портфель нашел. Портфель на месте. Вот так вот. Наверное, минут 40 ничего интересного не было. А тут пробочный сигнал, думаю, копну. Вообще же сигналов нету. И не зря копнул. Тут что-то такое блеснуло. Опа! Монетосик. Что за монетосик? Нифига не понял, что это такое. Трешка, да, трешка. Тут такие полосы, что непонятно. Трешка, то не трешка. Ага, есть. А сигнал был чисто пробочный. Какого фига, я не понимаю. Вот такая вроде... Не, подождите, какая трешка. Да, трешка. Надо будет прочистить. Сохранчик хороший, но видно, сейчас пока все равно плохо. Сохранчик, вот песочек. Вот это оно. Вот это понимаю. Конечно, ценности она не представляет. Какого года? Сейчас 36-го года. Я не знаю, ценная она, не ценная. Приятно как находка. Тем более, что не попадалось уже сколько времени мне ничего. Ну, по крайней мере, за этот выход. Так, еще одна красота. Гильзач. Конечно, кто-то скажет, что нифига он не красивый, но я просто бы его и не показывал бы, но я такого еще не находил здесь, в лесу этом. Я даже не знаю, от чего это. Полностью прямой. Блин, может какого-то револьвера какого-то, фиг его знает. Ну, тут какая-то маркировочка явно есть. Ну, что-то там проглядывается. Ну, это будет так. Дома определим. Спросим у Гугла, что такое. Я здесь такого еще не находил. Так. Немножко подустал. Имеем еще одну находку в виде гильзы от знаменитого ППШ. Частые находки в этом лесу. Я таких поднимал очень много, даже с одной полянки, там буквально через каждые 10 сантиметров они были раскиданы. Ну что ж, раскопали, яму выкопали, придется брать. Еще одна вроде как бы интересная находка. Что это такое, я не знаю. Часть какого-то украшения, наверное, как я подозреваю. Звезда. Две молнии в разные стороны отходят. Вот такая вот штукенция. В принципе, в бодреньком сохранчике. Я его нигде не коцнул. Ничего я с ней не сделал. Вот такая вот штукенция. Вы посмотрите. Кто знает, что это такое? Ну вот это верх, вот это низ у нее наверняка, да? Звезда, крылья, молнии, стрелочка. Что это такое? I don't know. Ну, не пробка, уже хорошо. В общем, был сигнальчик. Думал, что пробка. Что похож был сигнал на пробочный. Копнул, а там вон оно что. Вы видите? Видите? Два кожаных ботинка. Закопанных в лесу. Нормальная находка, да? Вот так вот.
В хорошем сохране. Кто хочет, скину координаты GPS. Ай, блин. Такое бывает. Вот так вот. Что это такое, фиг его знает. Ну что ж, покопали. Накопали вот столько. Покажем поближе. Это специально для тех, кто перематывает и смотрит, что в конце нашли. Так, непонятный гильзач. Вообще непонятный, первый раз такой встречаю. Это гильзач понятный, ППШ, мелкашка, Мосинка. Так, с интересных находок, более-менее интересных. 15 копеечек 86 года. 10 копеечек щитовичок. Какого года даже не смотрел. 3 копеечки ранние советы, 36 год. Ну, сохранчик радует. Это так буквально водичка на него капнула, она уже блестит. Дома еще лучше будет блестеть. Вот такая вот. Я даже не знаю, что это такое. Что-то с крыльями посредине со звездой, а вокруг молнии. Тоже на определение выставим. Самому интересно. По крайней мере, мне такое еще не встречалось. И с какой-то печатной машинки такой вот штампик. А на нем номер. Ну, так не видно, потому что оно в зеркальном отображении. Если так его куда-то чем-то намазать, прилепить, будет номер. Ну, вернее, знак номера. Тоже сохран прекрасный. Такая штука мне еще не попадалась. Все сюда, все в модную хабарницу фирменную. И на сегодня будем заканчивать. Вот так вот. Все, спасибо, кто смотрел. Не забываем подписываться. Будем делать интересные видосы, интересный контент. И всем удачи, всем пока.